Мегаполисы всегда притягивали к себе жителей глубинки. Однако в последние годы в большие города уезжают все чаще. Это беспокоит и общественников, и власть. Безусловно, малые города должны существовать. И вот эта вот концепция, которая идет, на мой взгляд, это такой вот уклон в большие конгломерации, да, это утопия абсолютная, потому что как раз жизнь в больших городах, жители больших городов, да, они кормятся, можно сказать, за счет малых городов. Если мы начнем сейчас собирать вот этих всех жителей в большие города, мы потеряем собственную территорию. Чтобы не потерять малые населенные пункты, их нужно развивать. И сделать это вполне по силам самим местным жителям. Общественные советы муниципалитетов – живой тому пример. Активисты поселка Максаковка под Сыктывкаром, например, смогли решить проблему уборки мусора и даже вернули в поселок фельдшерско-акушерский пункт. Они не просто предъявили претензии, они изучили возможности, понимаете? На что иногда просто не хватает даже у администрации. Они сходили, посмотрели помещение, они его оценили, они выложили всю эту информацию и подняли этот вопрос уже на уровне не просто местной власти, а привлекли полностью отрасль здравоохранения. И получилось так, что да, это действительно вполне возможно, вопрос разрешен. Не стали сидеть сложа руки и жители села Ибс Сыктывдинского района. Объединившись, активные сельчане при поддержке Общественной палаты Коми постарались сделать из одного из старейших населенных пунктов настоящий туристический бренд. Как отмечают активисты, формула «инициатива наказуема» уже давно не действует. И тому есть масса примеров. К тому же сейчас появилось множество возможностей для реализации замыслов по улучшению жизни в малых городах и селах, в том числе и у нас в республике. У нас в республике хорошая и инфраструктура поддержки для того, чтобы люди могли свою гражданскую инициативу проявить. И, допустим, если люди хотят именно, им нужны средства на какой-то проект, да, то люди, как правило, уже сегодня, вот я могу сказать, они знают о том, как привлечь именно финансы. То есть это грантовые истории и так далее. Сейчас в Коми действует несколько организаций, готовых помочь неравнодушным людям реализовать их замыслы. ТОСы, общественные муниципальные советы и Общественная палата республики, Центр инноваций социальной сферы. Здесь всегда охотно подскажут, как реализовать на практике ту или иную идею, где найти средства и как привлечь на свою сторону чиновников. Изменить окружающий мир к лучшему под силу каждому было бы желание, а возможности найдутся. Наталья Литкевич, Олег Юшков, телеканал Юрган.